Пятигорские псы! Пятигорские кошечки! Все здесь! 2-0-1! Это история про меня. И про меня. Это история про нас. Она проводница поезда Москва-Владивосток. В ее личной жизни поднят не желтый, а красный флажок. А я был обычным пассажиром плацкартного вагона. Благодаря ему моей личной жизни закончилась санитарная зона. Да, я такой. Отъехав от Москвы, мы недолго были чужими. Уже во Владимире я знал ее имя. Ой, на бейджи прочел. Беседы о высоком до самого нижнего. Первый поцелуй на станции в Пижме. От Тюмени до Омска. Яично-куриный период. На перронах нет цветов. Я дарил ей пиво и рыбу. Красноярске краснея. Признался в своих чувствах. И мы закрылись в купе до самого Иркутска. Да, я такой. И на каждой станции выбегала хвастаться. Больше дошла платьице всем своим напарницам. Перемены на лицо чаще стала краситься. Ночью в комбинации дышала томном рации. Зная ее слабости, покупал ей сладости. И в порывах радости пытался на руках нести. Ее счастью нет конца, а состав все катится. Ради вот такой любви страна и расширяется. Увы, как чай с осадком сахара, наши чувства остывали. И вот мы с ней уже на разных полках спали. Она по ночам подушку молча плакала. Все реже и реже мы с ней вместе принимали раковину. Но тут еще начальник поезда наезжает. Из-за нашей с ней любви упали продажи чая. И отношения пошли по тупиковой ветке. Я стала брать с него деньги за пользование розеткой. Представляете? Стерва ты, а! Однажды зашла в купе, матрас был скатан в ролл. И там буре никого. Он что, сошел? Все полки ее сердца заняла тоска. И тут я вспомнила, он же до Хабаровска. Я же до Хабаровска. Он бежал за поездом. Где-то еще метров сто. Как же с ней быть хочется. Повторяю отчество. Семеновна! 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 Она рыдала, и как в тумане за окном неслись. Лучегорск, Дальнереченск, Мучная, Уссурийск. И вот вокзал Владивостока. Серой от дождя перрон. Подхожу. Цветами стоит он. А я такой. Слезы на глазах от счастья и чуть-чуть от ветра. Такая вот любовь длиною 9000 километров. Мораль этой песни пронятна и проста до боли. Все, что едет во Владивосток, едет к вам с любовью.